Угольник потерял. Ёлки-палки. Угольник. Одну секундочку. Вот такая погодка сегодня осенняя. 26 октября. Плюс 3 на термометре. Великолепно. Очень приятно работать. Обожаю это время года. Доброго всем дня, дорогие зрители и подписчики моего канала. В этом подробном ролике вы узнаете, как сделать такую фактуру и текстуру, напоминающую блоки из Древней Греции. Устраивайтесь поудобнее, пишите свои комментарии в конце ролика, подписывайтесь на канал, кто не подписан, и читайте внимательно описание к ролику. Приятного вам просмотра! Поехали! Друзья, 3 дня тестировал этот раствор, и наконец-то стало получаться то, что надо. Вы сами видите, как он себя ведет в работе. Отдельный респект за испытание данного пластификатора Михаилу, моему коллеге и другу из города Сочи, Архибетон. Ссылка на его канал, на его инстаграм будет в описании. Кто из Сочи и близлежащих районов может заказывать у него работу. Хороший, проверенный, надежный мастер. Ну и забегая наперед, скажу, что данный пластификатор позволяет еще удешевить производство и облегчить работу. В скором будущем, когда я завершу все испытания и выведу окончательную пропорцию, я выложу специальный ролик. Ну и ссылка на него будет в описании. Итак, друзья, мы подошли к этапу разметки. Нанесен раствор. Раствору на стене уже около 3 часов, поэтому смело можно нарезать это в осенний период. Сегодня 27 октября 2021 года. С чего начать разметку? Разметка уже, как вы поняли, будет ровными блоками. И вот у нас есть угол, всегда начинаем разметочку от угла и идем в 2 стороны. По краям уже как получится, да, чтобы у нас угол был красивый. Как выбрать точку, с которой мы начнем плясать? Так как у нас снизу доверху расстояние разное, из-за разуклонки тротуарной плитки, там это 60 сантиметров, здесь это 62 сантиметра, с той стороны это 63 сантиметра, поэтому от плитки размечать не совсем верно. Нижний блок у нас будет немножко колебаться, а верхние два должны быть одинаковыми. Путем угольник потерял, елки-палки, угольник. Одну секундочку. Нашел. Ну, путем тут некоторых вычислений я придумал. Так как кирпичная кладка у нас относительно ровная, значит, что можно сделать? Я взял угольничек, беру второй кирпич за основу, прикладываю угольничек и ставлю отметку на 20 сантиметрах. Вот. На 20 сантиметрах. Это расстояние у нас везде одинаковое.
так как блок у нас будет 20 на 50, значит у нас уже здесь 5 сантиметров есть, плюс-минус. Здесь подчистится и будет одинаково. Поэтому я еще отмечаю 15 вниз. Опа, ставлю меточку. Вот это у нас верхний блок. И 20 отмеряю второй. Вот, таким образом, нижний блок здесь у нас получился вот 63 сантиметра. Ой, 23 сантиметра. Ну да, здесь 62 с половиной. Вот. Поэтому, чтобы верхние два были одинаковые, а нижний будет немножечко у нас гулять. Разметку делайте таким образом сверху. И теперь также ухожу в сторону на... Можно, конечно же, идти по уровню. Если у вас есть хороший длинный уровень, точный уровень, значит, у кого такого уровня может не быть, можно сделать проще. Такие же отметки наношу на каком-то небольшом расстоянии. Например, здесь. Вот так. Сделал. И можно, имея какой-нибудь брусок или правило, что-то ровное, сопоставить эти точки. Заодно проверим их по уровню. По уровню совпадает идеально. Но если у вас это может быть правило, любая направляющая. Отступили немного вниз на ширину резака. У меня резак 10 мм, я 5 мм спускаюсь от точки. Сразу сильно глубоко не зарезаюсь, потом доработаю. Также эти две точки проверяю тоже по уровню. Все шикарно. Соединяю. Этот способ по точкам, он даже проще, чем постоянно выводить уровень. Проще разметочку сделать и уже идти. Так, с этой стороны есть. Делаем ту же процедуру с этой стороны. Так, меряем 20. Очень важно здесь держать ровно, не вот так, не вот так, да? Здесь 15, следующий 20. Так, и делаем еще две точки. Теперь надо совместить эти две точки с этим швом. Шикарно попадаем прям по центру. И уровень у нас уровень. Поэтому смело можно рисовать. То же самая операция здесь. Сначала проверяю, сопоставляю точки по меточкам,
Отлично. Попадаем прямо в серединочку. Немножко спускаемся ниже. И есть. Пока глубоко не прорезает, а можно все постепенно доработать. Теперь формирование вертикалей. Ну, предположим, что средний блок у нас пойдет. Здесь, конечно, бы вымерить желательно это расстояние, но предположим, что у нас пойдет 25 сюда, 50 туда. Он лежит с перевязкой. Значит, у нас вот он 25, туда 50. Значит, этот пойдет и этот по 50 сюда. От этой метки конечно, можно сделать чуть-чуть проще. Так. И от этих меточек теперь уходим 25 сюда, 25 сюда. Можно, в принципе, пользоваться одной, уровень позволяет, его хватает на всю длину. Есть. То же самое мы пойдем в ту сторону. Давайте наглядно покажу. Значит, этот пойдет вот верхний и нижний по 25 сюда. Меряем 25. Ставим уровень. Тут главное не запариться и лишнего не начертить. Внимательно идем, следим за рисунком. Вот, ну, а эти швы уже можно без какого-либо уровня уже доработать на необходимую глубину, которая нам нужна. Также идем по верху. Ну, здесь нужно снять скотч. Сейчас я пойду сниму скотч с той стороны, и от этого угла, так как там солнце, раствор подсхватывается быстрее, и я пойду туда. Здесь у нас тенечек, потом пойду в эту сторону.
Итак, вы уже поняли, да, как формируются такие ровные камни. Ничего сложного в этом нет. Единственное, кропотливо и точно нужно все вымерять. В следующей серии будет покраска этого всего. Покраска будет тоже интересная, будет многослойная, поэтому будет интересно. Ну, я, как всегда, желаю вам творческих успехов. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, пишите комментарии, что вы думаете по поводу такой работы и в целом о форме таких камней, чтобы вы сюда могли привнести, добавить или изменить. И мне это будет очень приятно и полезно, как мне, так и остальным зрителям. Ну, я не прощаюсь с вами, друзья. До новых встреч. Пока.